Тут многие просто могут ее не знать, потому что все только новички. Но сейчас вы узнаете. Да я ее не видел! Она мне полы Кто тебе их не мыл, скажи? Он сам себе не Приносишь водку, можешь есть блины и мыть. Давайте еще раз поаплодируем. Каролина Кузьмина, аплодисменты! Линки, ты просто самоубийца, да? Да, признавайся. Каролина, у тебя есть три минуты? Я уже старый, я умереть хочу. Когда? Если он замолчит, да, то будет три минуты. Быстрее бы. Я бабочка. За этими строчками выползают с периодичностью 121 миллиметр на метр потоки неопределившегося я. Что делать, как быть, куда ехать. Самолеты не пугают, километры не страшат, что застрашит. страшит. Я в фазе жизни, когда пора это выяснить, да и неплохо бы определить, чего от тебя ждать. Пора бы уж. Я вроде знаю, как жизнь, но сомневаюсь, а верно ли прикинула. Бросить пить сигареты уже позади. Готовиться к костюму с букетиком у него на груди, у меня в руках, и подвязкой. Подвязать один другого, сократить и без того расстояния. Уже проникли дальше, чем бывает, и говорят. Я двойственен, Без прилагающегося окончания. Ибо человек, а не самка, хоть местами кажется, иначе я мне сама. И к чему это я все затеиваю, засеиваю очередное поползновение мысли? Псевдо, не псевдо, неважно, что говорят, для самомнения. Но для становления неплохо бы и прислушаться. Тут подошла бы рифма «вслушаться», но я и так только себя и слышу. Я и так готовлюсь к несуществующим подвигам прыгнуть с резинкой с в State Building, поставить на парапете на Эйфелевой под гнетом полицаев. А также еще массу, казалось бы, штампов, но, как оказалось, это не они штампы, а я штамп. Казалось, пропаганда вокруг, но выходит, что я сама пропаганда. Местами кажется, что не существует ничего, и не существующего ничего не существует, но оно иногда выскальзывает, пугает меня, потому что выходит, что тогда я одна. Ну, я не про, да, не про ад, а так, в своем болтаю. И не то, чтобы амбиции есть, а запятые пропускаю нарочно. Вот тебе и дедукция. Все, кончилось. Тошно, тьфу ты, и грустно. Спасибо. И это была Каролина